Замена свечей накаливания на Audi 6. 2 литра турбодизель. Вот они в этих колодцах находятся. Получается, одна не работает у меня, а одна еле-еле. Вот показываю. Еле. Вот рабочая свеча. Рабочая. Тоже рабочая. Ну вот. Тут не рабочая. Как проверяю? Просто плюс кинул на каждую свечку. Так. Свечи взял по Бошу. Вот так они выглядят. Вот так они выглядят. Ну-ка. На 10. Сейчас будем пробовать выкручивать. Так. Повыкручивал старые свечи. Видео не удалось вчера снять, так как батарейка села на камере. Тут все собрал, поставил щиток на место. Все теперь запускается отлично.